Всем привет, вы на канале Гараж 28. Недавно мне друган прислал видеоролик про одну из функций автомобиля Tesla. Здесь сделаем вставочку этого видеоролика. Вот смотри, здесь, например, звук сигнала можно заменить звуком, извините, пуков. Вот, и то есть вы нажимаете на сигнал. Это просто номер. Да. А можно вообще заменить. То есть у нас после бибики было, а можно вообще сделать вот так. Это ваш сигнал теперь, понимаете, в чем дело? Но это же просто безумие какое-то. Это прикольно? Ну, это ржачно. И я вспомнил, что такую хрень я хотел сделать на своей первой машине еще в начале нулевых. И даже выводил под решетку радиатора какой-то динамик, но он был тупо запараллелен на магнитолу. Тогда магнитола у меня была какая-то всего лишь двухканальная, типа Витек, Домотек, такие смешные. Как вот сейчас Супры продают разные, Мистери, короче, дешман полный. Вот, и больше ничего такого интересного не было. Была мысль еще подключить брелок, такие раньше были 8-кнопочные брелочки с разными спецэффектами. И использовать динамик, который стоял под решеткой радиатора, как сирену. То есть нажимаешь вместо гудка, какой-то звуковой эффект срабатывает. И как увидев этот видеоролик, я вдруг вспомнил, так дежавю такое бахнуло в голове спустя 20 лет, решил, раз у меня опять есть Москвич, опять пришла эта идея, думаю, спустя 20 лет, почему бы не сделать. Итак, для воплощения этой бредовой идеи нам нужен какой-нибудь усилитель. Здесь у меня самодельный усилитель на TDA 2050. Он одноканальный, по-моему, питается там до 18 что ли вольт, а нагрузку держит порядка... сейчас посмотрю. Итак, чтобы не быть голословным, это у меня скопированный усилитель с мастер-китовского набора. Итак, по характеристикам, значит, он у нас может питаться от 10 до 30 вольт, пиковое значение выходного тока 5 ампер, то есть при 12 вольтах 5 умножить на 12 будет что, типа 60 что ли? На самом деле он намного слабее, конечно. Так. Ну, особо тут ничего такого нету. Вот здесь схемка. И эту схемку я даже схемотехнику расположения дорожек тоже копировал. Делал на монтажной платке. Благо все конденсаторы, кроме микросхемы и остальная обвязка, обычно всегда у любого радиолюбителя найдется. Самые распространенные электролитические конденсаторы здесь. Входные конденсаторы. Так, TDA 2050, да. Долговременная выходная мощность при 16 вольтах у нас, допустим, 12, да, тут типа 28 на 4 омах, 18 на 8 омах, то есть он может тянуть даже 4-омную нагрузку. Про 2 ома, само собой, ничего не написано. Итак, для воплощения этой идеи нам нужен усилитель. Его я, само собой, разберу, заменю радиатор, чтобы он был менее габаритный. Дальше нам нужны какие-нибудь динамики. Эти динамики мне Никитос отдал от какого-то телевизора. Просто валялись у него в гараже в пакете. Так, маленький у нас 8 Ом 10 Вт, 8 Ом 10 Вт. Который побольше у нас 8 Ом 8 Вт. Итого все они 8-омники. Я думал просто вот эти два запараллелить и закрепить на решетке радиатора. Но посмотрим, как пойдет воплощение. Я уже перед началом видеосъемки пробовал отдельно и эти динамики запускать, и эти динамики. И мне не особо нравится громкость. Потом попробовал, подключил обычный автомобильный динамик, 4-омный. И звук намного громче на самом деле. Потому что и площадь мембраны, площадь динамика намного больше, соответственно, намного четче идет звук. Здесь он довольно скомканный, но под решеткой радиатора у меня уже столько всего напехано. И 2 светодиодных линзованных фонаря, и 2 звуковых сигнала от Волги. Там места уже практически не остается. Еще перемычка стоит, которая держит линзованные фонари. И тупо перекрывать лишний поток воздуха, который идет в радиатор, мне бы не хотелось. Поэтому сниму, когда решетку радиатора, попробую по самым краям, чуть ближе к центру вот фар, закрепить их и сделать так, чтобы их хотя бы не видно было. Или же придется их как-то немножко загерметизировать и просто убрать под фары. Но тогда звук очень сильно потеряет в громкости. Также можно, в принципе, брать вот так. Пара запараллелена, то есть тут было по 8 Ом, стало 4 Ома, 4 Ома, а вместе их сделать уже последовательно. Получается, площадь отдачи звука побольше, сопротивление будет
4, 4, итого 8 вернется обратно. Ну и за счет того, что они все-таки немножко разные. Кстати, они шли парами, и вот здесь видно дополнительная клемма через кондер. Вот этот динамик использовался как твиттер. Можно его использовать и как твиттер. То есть эти у нас будут запараллелены, получится 4 Ома нагрузки. А эти будут через конденсаторы. То есть на сопротивление, на импеданс цепи они не повлияют. Потому что будут идти через конденсатор. Можно попробовать и так. Потому что звук довольно низкочастотный получается при выходе с усилителя. Также для воплощения этой фигни нам потребуется какой-нибудь источник звука. Я буду использовать вот такой телефончик старый Lenovo. Он мне не нужен. И на Play Market очень много разных приложений, не сказать, что их куча, но с десяток найдется, где есть всякие звуковые эффекты. У меня вот здесь смешные звуки скачаны. На основном телефоне у меня еще какой-то там саундбар скачан для пробы. Здесь еще вот 100 sound button, то есть 100 звуковых кнопок. И можно что-нибудь сюда включить, типа, так, сейчас громкость у нас на максималке. В общем, за кадром сейчас соберу всю схему, вытащу усилитель. Возможно, уже сразу подготовлю его к установке. Также очень бы хотелось, чтобы регулятор громкости у меня был с выключателем встроен. То есть щелчок, и он включился. Но что-то у меня они, кончились. Ушли на разные поделки. И ничего подобного я в гараже не нашел. Поэтому пока, наверное, оставим вот этот резистор родной. Там быстрее всего 20 килоомный или 10 килоомный. Магия ютуба для меня пройдет, наверное, полчаса, может чуть больше, потому что я не тороплюсь. У меня вся ночь впереди. А для вас 1 секунда. Бам! Бум! Итак, радиатор все-таки решил оставить такой. Потому что была попытка уменьшить площадь радиатора. Сначала поставил вот эти шайбы, думал, хватит, наверное, потому что кратковременно всего лишь использую его. Потом поставил от чипсета радиатор небольшой, такой где-то 3х3. Он тоже перегревается, поэтому вернул обратно вот этот радиатор от какой-то магнитолы. Итак, проверяем. Подаем питание, максимальная громкость. Здесь на вход приходит сразу с 2 динамиков провода. И как я и говорил, я вернул телевизионную вот эту схему подключения динамиков. То есть один канал был с 2 динамиков основной широкополосник, и через конденсатор подключался вот этот 10-ваттник, работал в режиме пищалки твиттера. То же самое со второй парой. То есть у нас получается 8 Ом и 8 Ом, в сумме 4 Ома. Maybe. Goodbye. Boom. Hello? Is anyone there? Thank you so much. Pew, pew. Hey there. Who are you? I don't care. Here in my garage, just you are jamming with the hottest disc jockey. Subscribe. You got it right. 100 sound buttons.
Короче, такие вот эффекты получаются. Там при монтаже, возможно, где-то громкость уменьшал, потому что ну, микрофон очень чуть сильно воспринимает такие резкие звуки, чтобы уши подписчикам не резать, поэтому на монтаже некоторые моменты быстрее всего были задавлены по уровню звука. И насчет вот микросхемы, да, вот сейчас холодная, да, много раз всякие эффекты использовал, чуть-чуть теплая, по сути даже холоднее меня, наверное, потому что я почти не чувствую тепла. Громкость максимальная, и не знаю, в какой корпус выставить, но здесь есть два крепления, которые остались родные от того корпуса. Возможно, где-то под торпедой поставлю. По питанию обязательно нужно будет ставить выключатель. И подумать, как разместить 4 или 2 все-таки динамика, потому что, возможно, вот эти твиттеры я не буду подключать. Забабахать их под решетку радиатора. Ну, тут у меня уже не полчаса, наверное, уйдет. А для вас, опять же, магия ютуба. Всего один момент. Бам! Итак, поставил блютузный приемник, запитал его от разъема с магнитолы, хотя сама магнитола USB флешки не читает, поэтому мне эту магнитолу и отдали. Провод выведен вот здесь пока вот так через отверстие приборной панели. Со временем я хотел вот сюда поставить переменный резистор с выключателем, но пока не получается. Питание у меня отключаться будет выключателем дополнительного оборудования, то есть помимо зажигания вот этот выключатель я включаю, у меня работают стеклоподъемники, подсветка и разные ходовые огни спереди. И сейчас по Bluetooth вся эта фигня у нас работает. Это он спереди там кричит. Это у нас звук идет спереди из-под решетки радиатора. То есть получается не только с салона можно управлять этими звуковыми эффектами, но и откуда-нибудь дистанционно, докуда блютуза нам хватит. Короче, приблуда бесполезная, но так как мне всралось ее сделать, я ее само собой сделал. Можно все-таки динамики закрепить как-то немножко по-другому. И слышно, наверное, присутствует вот этот фон блютузный. Динамики, вот они стоят в профиле, который у меня является креплением для светодиодных линз. И вот второй динамик. Они направлены вниз, а катушка как раз внутри профиля находится. То есть, по идее, от брызг они более-менее защищены, но не сильно. Конечно, если вот так прямо сюда херануть керхером, само собой их зальет. Так же, как и вентиляторы на светодиодных фонарях. Но я постараюсь всего этого избегать. Опять же, это, можно сказать, не повседневная машина, а всего лишь демокар. Так, что побалуемся еще? Вот эти веселые звуки, да? Свисток прикольно. Какая-нибудь утка там. Да, детская забава, соглашусь. Но мне нравится. 3, 2, 1, go. Домашний звонок. Hello. Меня дельфины прикалывают. Обезьяна какая-то есть. Прикольно. Собака. Нет, нет, только не чайки. Некоторые звуковые эффекты тихо играют, некоторые очень даже громко. You're jamming with the hottest disc jockey. Let me see your identification. We don't need to see his identification. These are the droids we're looking for. Attention passengers, we've now reached our destination. We hope you enjoyed the flight and have a nice day. Le temps sur la route est convenablement. Звук выключения Windows. Или наоборот включение, да? То есть приехал такой, выключился, или поехал, включился. По приколу, короче. На этом все. Кому понравилось видео? Такая вот смешная функция у машины, как в автомобилях Tesla. Ставьте лайки, подписывайтесь на основной канал, на лайв-канал на Instagram, вступайте в нашу группу ВКонтакте. И всем пока. Так, доп. Материала. Да, вот этот фон
Его реально слышно, блин. Он реально раздражает. Надо попробовать запитать от пауэрбанка. Типа, насколько хватит, да? И тут можно еще много чего попробовать. Можно заменить усилитель. Можно попробовать заменить динамики. Потому что эти динамики очень слабые. Я пробовал за кадром разные динамики, само собой. Помимо обычных автомобильных, еще у меня 2 снятых динамика есть Volkswagen никитосовского. И вот там, в принципе, громкость довольно неплохая получилась. А если их парой куда-то поставить, ну они, блин, такого диаметра здорового, 15, наверное, если не больше. Ну куда их здесь поставить, я не знаю. Я эти-то с трудом хорошо в профиль вошли задней частью. Дождь пошел. Подумать можно, поэкспериментировать можно. То есть есть еще с чем побаловаться. Но, в принципе, я идею воплотил, она мне нравится. И я вроде как удовлетворен. А это самое главное. Всем счастливо. Всем пока. И небольшой спойлер. Я планирую вот так сделать подсветку на капоте. То есть она уже сделана. Это, так скажем, вторая версия. Но при закрытии капота у нас вот здесь получается темное место. И я планирую потом вот этот вот воздухозаборник снять. Его надо обновить, подкрасить, там посмотреть, чтобы нигде вода в салон не подтекала. И в него тоже забахать подсветку. Само собой, чтобы она не яркая была, а отраженная. То есть не резала глаза. Ну, типа вот как эти щели получаются. Фишка взята с кибертрака тесловского от Илона Маска. Ну и вот так выглядит мордашка. В видеороликах-то я ее не показывал. А кто подписан на Инстаграм, те в курсе вообще всех фишек. Там постоянно выходят фотоотчеты о проделанной работе. То есть здесь у меня сейчас просто без габаритов горит светодиодная лента. А издалека кажется, как будто, ну, как ближний свет. И опять же, телефон не позволяет видеть, но вот так. Как круг светится внутри фары. Линзованные фонари, орлиные глаза, подсветка значка, за которую он первый же гаишник поимеет. Ходовые огни. Блин, все лучами расходится. Забыл камеру протереть. И вот такая фишка с капотом. Мне нравится. Затея вообще интересная. Возможно, даже на оду такая фишка у меня перекочует. Главное подсветить вот этот воздухозаборник. И пока я его тут туда-сюда дергал, у него тросик отвалился, он теперь не держится. И, возможно, в багажнике тоже щели сделаем вот так же, только красным цветом. Но это не точно, это всего лишь спойлер. У нас будет Кибер-Москвич. Эта херня прикольная. Не-не-не, надо, короче, сюда поставить, как его, автозапуск и запрограммировать, чтобы вот это включение винды было. Типа тут... Я уж думал об этом. Да-да-да, очень клево будет. Включился и такой... Выключил зажигание наоборот. Ту-ду-ду-дун, да? Да-да-да-да. Также можно записывать фразу, допустим, на диктофоне и тут же ее прокручивать. Гараж 28, подписываемся, ставим лайки. Bluetooth не ловит. Еще раз. Гараж 28, подписываемся, ставим лайки. Еще один москвич, еще одна подсветка решетки радиатора. Фиолетовая, блядь. Хотели розовую, что тебе не нравится? Душить. Души значок. Потому что нехрен красному спереди делать, да? Ля, какой пушечка. Что там, яркость убрал? Да. Вот смотри, здесь, например, звук сигнала можно заменить звуком, извините, пуков. Вот, и то есть вы нажимаете на сигнал. Это просто номер. Да. А можно вообще заменить. То есть у нас после бибики было, а можно вообще сделать вот так. Это ваш сигнал теперь, понимаете, в чем дело? Но это же просто безумие какое-то. Это прикольно? Ну, это ржачно.